Друзья, это перед нами главный пруд Крымской саванны. Мы с вами помним, что летом здесь очень оживленная жизнь. В прошлом сезоне молодой прайд обитал здесь. Кстати, вода прибывает. Уже вот эта вот пещерка почти заполнилась водой. И здесь вот практически вода уже сравнялась с берегом, так что скоро начнет заполняться и та часть. Видите, тут огромная балка. И когда дождей много, то она вся наполняется. И это такой огромный получается пруд для львов. Хотя львы не особо любят плавать, но тем не менее они любят находиться у пруда. Здесь летом утки, гуси селятся. Они за ними наблюдают, как за дичью. Ну и, конечно же, спускаются на водопой. Вспоминают на генном уровне Африку. В Африке тоже львы приходят издалека на водопой, чтобы попить вдоволь. И потом опять в поисках дичи уходят далеко. И бывает, что неделями воды не видят. А в Крымской саванне все намного проще. Здесь не нужно искать себе пропитание. Кормят вдоволь. Очень сытно. Вот. Тут, видите, Олег Алексеевич на пригорке высадил сосенки, и они уже довольно-таки неплохо выросли. Если посчитать, сколько деревьев посадил Олег Зубков, то я не знаю, в Крыму кто с ним еще сравнится. И возле автостоянки теперь там тоже, вдоль дороги, везде он высаживает деревья, сосны. Вот такая забота не только о красоте, но и о природе, об экологии Крыма. Я уже молчу за саванну, которую скоро можно будет смело называть не саванной, а крымским лесом. Посмотрите, как она зарастает. Сколько деревьев. Так что через несколько лет львы будут бродить не по саванне, а по лесу. Вот красочные здания. Издалека их видно. И приятно посмотреть. Любо-дорого. Буквы. Просто хотелось бы, конечно, чтобы таких хозяев, как Олег Зубков, было побольше. Тогда бы Крым расцвел и стал бы не на словах, а на деле жемчужиной. Не зря его называют медалью на теле земли. Если вы на карте посмотрите, то он так и напоминает по своей форме медаль. Так что такая небольшая экскурсия на пруд.
вот сейчас здесь и никого нет. Но я думаю, друзья, что вы не пожалели, посмотрев это видео. Спасибо вам за просмотры, за лайки и всего доброго!